на конкурс. Дети читают стихи. Филипченко Виктория, 9 лет, город Челябинск. Стихотворение Сергея Есенина «Чары». В цветах любви весна царевна по роще косы расплела, и с хором птичьего молебна поют ей гимн колокола. Пьяна под чарами веселья, она как дым скользит в лесах, и золотое ожерелье блестит в косматых волосах. А вслед ей пьяная русалка росою блещет на луну, и я, как страстная фиалка, хочу любить, любить весну.